13 липня, второй заезд в місто Покровск за сегодня. Поехали, мы сейчас заберем, заберем сына. Сын, говорит, за хлебом пошел. А во сколько это было? Час назад. Друзья, Все, поехали. Береги себя. Люди вчера. Тут, в том будинку? Вот тут сгорело заживо цивильные местные люди, мешканцы этого будинку. И соседей сейчас мы будем вывозить, намагаться. Давайте, родники. Вы на машине будете ехать за нами? Да, да. Давай быстрее, давай, отец. А машиной можно? Вот он на машине будет ехать. Да, можно машиной! Он пидорская хуйня. Лепить. Люди, если вы не поторопитесь, мы все тут останемся. Ну, это пиздан. Модульство оборвано. Поехали! Уже складно. Когда еще две машины за тобой едут, едут с цивильными, это пиздец. Когда уж такая вот картина. Покровский форсаж. Ливи, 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 ливи. Ну ты красавчик, нормально дал. в тапок. Молочага. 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 Ну, Единственный вопрос, что вы так с машинами? Раньше не выехали, на тачках на своих были. Чего раньше да, не, не выехали? Я, я тебя 10 раз там уже видел, пока в Добропуле лежал. Да. Можно мы вам икону подарим? Можно. Да. Вот тут, Маринке, ну подари, пожалуйста. Фух. Слава Богу, выехали. Выходите? ходите? Давайте. Зробили два заезда в город Покровск. Суммарно вывезли 12 цивильных. Серед яких двоє поранених лежачих і е, дві собаки. От. На, під час другого заїзду е, відірвалася антена реп. От. Тож наступні заявки ми не можемо сьогодні відпрацьовувати, тому що без РЕП їхати туди небезпечно.